сегодня будем делать называется стопор. Это подпорка для дверей. Это 3 литровая бутылка, это видно. Там скрутил, как мне проволокой. Веревочку тут залив клеем. И теперь все это залив бетоном. И буду по периметру, веревку замотан, чтобы двери когда будут стукать, чтобы они ну, не, не пошкодились. Такая веревка будет. Сейчас будем заливать. Это цемент, песок и щебень. И вода, конечно. Сейчас мы это быстренько все замешаем, зальем. И будем пачить, что дальше получится подписывайтесь на канал. Робисит краше. Я песка закопать, чтобы стояла бутылка. Все, я залил бетон. Там песок, щебень, цемент. Такие черные цяточки, это бульки, лопнули, выпнули. Пускай я пробивал

стопор называется. Так. Ничего себе, молодец. Стопор называется. Ты куда тебя дальше, чтобы она не закрывалась? Любая человека, ты куда каменючку. Вот это у нас каменючка. Так, видишь, так. Видишь, мама там размалевает, Веревка на клей. Клевым пистолетом приклеена. Это для того, чтобы дверь упиралась. Если что, не в камень, колверовка, а не зарабатывалась. Ну вот так, обидеть вашим.